Всем привет, меня зовут Марат. Сегодня я хотел бы поделиться с вами некоторой информацией по поводу данного автомата. Это реплика автомата АКС-74М от компании G&G. По их классификации это GKS-74. Информация будет по поводу использования данного автомата, конкретно по моему опыту и по косякам, связанным с данным автоматом. Естественно, это страйкбольная реплика, это не боевой автомат. На всякий случай уточняю. В общем, вы можете найти несколько различных видео в интернете именно по данному автомату, но там в основном рассказывают именно сотрудники магазинов о том, как этот автомат функционирует, что там за внутрянка, сколько там у него выхлоп, какие у него навороты по сравнению с другими производителями и в чем он уступает другим производителям. Я же расскажу об опыте эксплуатации данного привода. Он у меня с февраля 2015 года, и я его уже достаточно помучил. Он у меня прошел некоторые проблемы, так сказать. Поэтому решил поделиться с вами данной информацией. Ну, в общем, начнем. Разборка автомата начинается с извлечения магазина. Так что расскажу сначала про магазин. У меня в руке бункер. Данный автомат был куплен в комплектации Fat Pack. В комплектации данного автомата идет один механический магазин. Если вы берете жирную комплектацию Fat Pack, то у вас будет два механических магазина, еще там плюшки в виде очков, пакетика с шарами на 1000 штук. И вроде сейчас еще ремень кладут, но у меня ремня не было. Я брал этот автомат в магазине «Ударная сила» в Москве. Вернее, я брал 3 автомата себе, брату и другу. В общем, я взял сразу 10 таких магазинов при покупке данного автомата. Почему я решил переплатить и не брать за 500 рублей цимовские механы под этот автомат? Ну, во-первых, мне не хотелось брать с пластиковым зубом. То есть на данном автомате вот этот зуб и этот зуб, они оба стальные. Во всех обзорах про это говорят. Если вы посмотрите обзор от Марти, вы увидите, что он нахваливает эти магазины, и я с ним в этом абсолютно согласен. Я ни капельки не пожалел, что взял, потому что вообще фактура пластика, скажем так, жесткость, да и то, как они у меня падали на бетон и прочие твердые поверхности при перезарядке, ничего с ними не случилось, никаких проблем я не испытывал. Единственное, что вот здесь есть досылатель. Сейчас я про него подробно расскажу. Но, в общем, вот этот досылатель я один сломал, поскольку не заметил, что вставляю пустой магазин. И он у меня вот так вот сломался при вставке. Поскольку камера хоп-апа на данном приводе металлическая, я сломал, к счастью, только этот досылатель, но никак не камеру хоп-апа. Хотя, если бы она была пластиковая, я думаю, камеру бы тоже навернул. Я сравнивал данные магазины с магазинами ИНДЛ, например, базовыми, которые идут у них из коробки. Других я не видел. Мне не понравилось. У них какой-то пластик, ну, детский, что ли. Мне не нравится пластик цимовский, не нравится пластик и у LCT. Здесь он как-то больше похож на боевой. Я в основном имел дело, если говорить о боевых магазинах, не с пластиковыми магазинами, а с металлическими, под патрон 7,62 на 39, то есть, ну, гражданский под вепрь. Но есть еще у нас ММГшки 74-е, и там вот это все-таки те же самые магазины боевые, переделанные, чтобы их нельзя было использовать, там спилены просто губки. В общем,
не очень сильно вот эти магазины отличаются от боевых. И прочность их конструкции меня очень сильно порадовала. Но есть у этих магазинов один косяк. Сейчас я расскажу поподробнее про него. Связано именно вот с этим досылателем. Ну, я так думаю, потому что других причин я не нашел. Вот здесь у меня разобранный магазин. Чтобы разобрать вообще магазин этот, надо вот этот пин, вот здесь вот этот пин выбить. Дальше выталкиваете снизу вот этот внутреннюю часть магазина. Она вот так выходит. Дальше 4 винта откручиваете. Рекомендую сначала снять пружину. Пружина снимается, ну, здесь она просто отодвигается, вот эта направляющая, и вынимаете пружину назад. Дальше раскручиваете 4 винта вот эти. И в общем, собственно, сам магазин. Так вот, здесь есть подаватель один и второй. Вот этот позволяет дослать последние 3-4 шарика. Там, только получается. В чем проблема вот именно с этим досылателем? Он, ну я так понял, я тоже не супер инженер. В общем, вот здесь, не знаю, видно или нет, но в общем, если вы разберете свой магазин такого типа, здесь есть пара, так скажем, впадин, через которые проходит этот досылатель. У него вот здесь есть направляющие. Как видите, вот эти вот две. И он, я так понимаю, что вот здесь где-то цепляется. То есть он вот так ходит. И периодически из-за этого происходит недосыл. Потом вы берете, как обычно, потрясли магазин, и он спокойно его досылает, слетая с этих пазов. В общем, эту проблему я решил просто смазкой данного магазина. Ну, по крайней мере, мне она больше не встречается. Я не знаю, может быть, повезло мне так, может быть и нет. Но поначалу, после того, как я смазал магазины силиконовой смазкой, вот именно эти направляющие, больше таких проблем не было. Так что, я думаю, это небольшой косяк, и в принципе его можно легко исправить. Единственное, что вот эти вот досылатели, если вы сломали его, то вы не сможете его нигде купить, кроме как напрямую от J&J. К счастью, они подобные услуги оказывают, и я, например, себе 10 штук заказал. 10 штук таких досылателей и пружин. В общем, в принципе, для тех, кто не хочет вот со всем этим заморачиваться, или у кого не останутся эти проблемы после смазки, можно просто этот досылатель убрать к чертовой бабушке. Ничего с ним не будет. Просто у вас не будут досылаться последние 3-4 шарика, как и у других магазинов. Вот, так что дальше уже сам каждый решает, надо ему это, не надо. Это убираем. Как видите, корпус магазина достаточно толстый. Ну, мне очень нравится. Так, идем дальше. Ну, вообще снимаю, конечно, крышку ствольной коробки. Ну, давайте сначала разберемся с аккумуляторами. Аккумулятор в данном автомате, если вы смотрели другие обзоры, находится в цевье. Как вы видите, здесь не красный аккумулятор, который был в других обзорах, а уже синий. Это аккумулятор Tenergy Nanotech на 1000 мА. Ну, смысл в чем? У меня протерлась проводка
Она находится внутри автомата. Я сейчас покажу, где именно. И закоротили у меня эти чертовы аккумуляторы. В общем, оба взбухли, родных. Поэтому пришлось что-то придумывать, что-то делать. И я заказал с Hobby King вот такие аккумуляторы. Долго их ждал, ну, дождался. Ну и что сделать? В общем, я не стал перепаивать точно так же, как было на родных. Просто отрезал. Вот здесь еще один провод есть, который идет в родном аккумуляторе. Здесь как бы он распаян как балансировочный одновременно и как питающий. Я же оставил балансировочный провод от аккумулятора, отрезал здесь просто все лишнее и посадил на клеммы. Грубо, конечно, как видите, грубо, но действенно. Плюс, если еще заказать дополнительно вот такие аккумуляторы, они всего на 1000 мА, поэтому, ну, я не знаю, кто там сутками играет, им скорее всего не хватит, конечно. Их можно взять 2-3 штуки и менять прямо в поле, в отличие от базовых аккумуляторов, вполне спокойно. Я хотел заказать родные аккумуляторы с G&G, но, к сожалению, они стоили, как мне сказали, $25, по-моему. Ну, $25 сейчас, это уже получается почти 2000 рублей, насколько я понимаю. Да? Плюс пересылка. В общем, я так подумал, что я найду лучше заменитель. Ну и вот по размеру вот эти аккумуляторы как раз подходят. Так, пойдем дальше. Собственно, тут возникла еще одна проблема недавно. Вот здесь вот эти два контакта. Соответственно, вот здесь на аккумуляторе мама контакт, и это папа контакт. Вот если здесь видно, там есть определенные расширения. Я не знаю, как это назвать, честно говоря, в электротехнике не особо силен. Ну, в общем, перестал контакт идти периодически, и он заклинивает. То есть автомат просто банально не стреляет. Если вы слегка подергаете цевье, то, видимо, контакт возобновляется и он продолжает стрелять. Связано это с тем, что там они подпружинены, как бы, ну не подпружинены, а просто выгнуты металлические контактные поверхности. Когда вы засовываете, ну это обычные 2-миллиметровые, насколько я знаю, контакты. И вот у них внутренняя часть просто сложила, вот внутренняя металлическая часть, она загнулась именно внутрь, и контакт с поверхностью вот этих не бывает. Даже не знаю, как это назвать, честно говоря, не электротехник, но я думаю, понятно, что я имею в виду. Поэтому пришлось взять тонкую часовую отвертку и выгнуть эти металлические полоски, которые должны быть, соответственно, немного выпуклыми для обеспечения тока. Ну, это недавно выяснилось. Так, и, по-моему, Марти рассказывал о том, что вот эта крышка газоотводной трубки, она люфтит. У меня она тоже люфтила, стучала. Я вставил кусок изоленты сюда. Так, откроем. Крышка отводной коробки. Мне очень нравится то, что тут есть имитация затвора полная, а не просто крышка затвора. Из-за предохранителя так быстро его разбирать, как бы его не получается. В общем, что произошло? Вот здесь, как вы видите, есть контакт, ну, проводка проходит.
она потихоньку протерлась. И когда я вставил магазины, видимо, в какой-то момент проводка коснулась корпуса самого привода, и ее закоротил сам аккумулятор. Это у меня было на игре. В общем, лежал я на полу второго этажа, тут у меня пошел дым из аккумулятора, я немножко офигел. Ну, вытащил аккумулятор, посмотрел, вроде все нормально. У меня с собой был второй. Ну, я его достал, так аккуратненько поставил, попробовал пострелять, вроде все нормально, снял, посмотрел. Ну, опять же все нормально. Ну, думаю, может с аккумулятором какие-то проблемы. Поставил его, доиграл игру, там буквально 10-15 минут, вышел на респ, и он у меня тоже задымился. И оба аккумулятора потекли. Так что будьте внимательны с этим. Я рекомендую взять, наверное, термоусадку и посадить туда на термоусадку именно вот эту часть. Он легко разбирается, легко отсоединяется, там, в общем, никаких проблем с этим нет. Просто термоусадку сверху накидываете, чтобы не протерлось лишний раз. Так, по гирбоксу я не знаю, что там внутри. После моих приключений с двумя другими моими приводами я решил не испытывать судьбу и не лезть в то, что работает. Поэтому вот как он есть, так он и есть. Свои 150 он выдает. Ну, сейчас уже чуть меньше. Я, честно говоря, так и не хронил. У нас во Владикавказе правила почти сочинские. То есть правил нет никаких, по сути говоря. И, единственное, что по-сомалийски там нельзя стрелять. То, когда как получается. То есть у нас нет ограничений на стрельбу в здании там на 120 и прочем. Как это ни кощунственно звучит. Поэтому спокойно можно играть с ним. Единственное, что неудобно, длинноват для помещений, само собой. Но у меня есть вторичка на этот случай. В общем, для нас это не проблема. Я сначала, как неопытный, поставил сюда фиолетовую резинку Прометея, потом послушал умных людей, которые говорят, что фиолетовая резинка на 150 долго не живет, и вернул обратно зеленую, потому что она нормально работает, меня устраивает кучность, поэтому я решил тоже не заморачиваться. И сейчас расскажу о самой главной проблеме вообще с этим приводом, которая возникнет у пользователя. Для удобства сборки и разборки G&G использовала один и тот же шестигранник. То есть вот это, по-моему, четверка. Да, четверка. Вот эти винты потайные, они везде одни и те же. То есть вот здесь 3 штучки. Вот 2 крепящих камеру хоп-апа к ствольной группе. И вот, я думаю, там не видно. Но в общем, внутри газовой камеры там есть еще 2. Проблема в чем? От сильной тряски эти винты начинают разбалтываться. И вот этот винт, как сказать, он самый критичный. Он удерживает полностью всю ствольную группу в контакте с остальной частью. Если он у вас разбалтывается от вибраций, то у вас начинает чуть-чуть вперед-назад ходить вот эта часть. И тогда у вас начинаются проблемы с подачей шаров. А конкретно у вас почему-то автомат не стреляет, вы не можете понять, в чем дело. А буквально там смещение идет на пару миллиметров или на миллиметр, вы его особо не чувствуете, особенно когда бегаете, если вы в перчатках и так далее. То есть во время игры тяжело понять, в чем это. То есть после игры, если вы автомат складываете, там перебираете, вы смотрите, у вас бац, люфт какой-то. И тогда уже начинаете разбираться. А во время игры вы этого не поймете. Так было и со мной. И вот этого одного
винта на 4, который вот здесь держит сам внешний ствол, ну, явно недостаточно. Ну, на мой взгляд, я, конечно, не супер-пупер инженер, но ну, явно недостаточно для удержания. Здесь сейчас я рассверлил под пятерку. Я опять же на Hobby King заказал из нержавеющей стали вот эти винты, только пятерку. И рассверлил, сделал, вкрутил туда пятерку, он держится нормально. До этого мне приходилось подкладывать туда кусочек изоленты и насильно втыкать ствол внешне сюда, чтобы он не люфтил вверх-вниз. У него получался вот такой вот люфт. Ну, не знаю, мне лично очень не нравилось, может кому-то покажется, что это не особо важно, но в общем не очень мне это доставляло неудобства, потому что когда бежишь, вроде как у тебя разбалтывается автомат в руках. Не очень приятное ощущение. Так, что советую сделать? Во-первых, если вы не хотите рассверливать под пятерку и у вас вообще нет таких болтиков, советую как минимум фредлок, удержатель резьбы по-русски, использовать, чтобы он не разбалтывался от вибрации. Плюс небольшой кусочек изоленты сверху, вот в этой части, снутри поставить. Не на сам ствол внешний, а снутри наклеить. И так засовывать внешний ствол. Ну, как бы, насколько у меня это получалось, это наилучший вариант. И еще один момент. Вот здесь есть пружина. Была. Ну, в моем случае была. Которая подпружинивает вот эту вот в боевом автомате это удерживает цевье. На нашем это удерживает еще и цевье с аккумулятором. Так вот, эта пружина настолько мощная, что вот эту вот хиленькую, вот этот хиленький удержатель ее, она просто выгибала сюда и сама вылезала. И я просто тупо не мог закрыть до конца, чтобы аккумулятор захлопнулся и вот этот пин встал на место, выскочил, так сказать, и плотно удерживал. С ним и так проблемы на самом деле, а с этой выскакивающей пружинкой вообще. В общем, я его просто взял, снял и выкинул. Она не особо-то и нужна. С этим пином, кстати, еще одна проблема связана. Сейчас. Далеко высунул. Нажми. Ну, возникла заминка с удержателем магазина. Я его слишком далеко вытащил, и он там заклинил немножко. Поэтому будьте аккуратны, без цевья не закрывайте его. В общем, вот этот вот пин подпружиненный, вот этот, который удерживает цевье, на стволе есть паз для него. То есть, ну, тут его не видно. В общем, этот паз, у меня нет камеры нормальной под это. Ну, в общем, если вы хотите, чтобы этот пин нормально как бы закрывался, ну, тут он открывается, ну, вообще закрывался и удерживал ваше цевье, я советую снять газовую трубку, отодвинуть удержатель и пропилить лишние пару миллиметров под этот пин вниз. Ну, не пару миллиметров, немножко меньше. Ну, в общем, чтобы он спокойно там ходил. Там еще краска чуть-чуть, немножко снимите стали
с этого ствола, и он нормально будет туда-сюда ходить. Если вы этого не сделаете, то ну, там дальше уже как повезет, то есть в зависимости от автомата. В общем, вот такой вот минус, связанный с этими цевьями. И так, ну, на проводку не смотрите, это я сам поменял, это уже мое творчество. По поводу приклада. Это маскирующая лента, никакой на себе маскирующей функции не несет. Она просто мне нужна, чтобы у меня постоянно сюда вот не цеплялось ремень или что-то, в общем, в этот полый приклад не западало. Постоянно мне что-то там мешает. У меня с данным автоматом была и остается вот такая проблема. У моего брата, кстати, этой проблемы нет. Вы видите, да? Он не захлопнулся. То есть, ну, вот этот пин, но обо что-то он цепляет. А цепляет он, а вот этот нижний, а вот эту нижнюю часть ласточкиного хвоста. Странно. Ну, я в принципе никогда не использую его в таком виде, со сложным прикладом. Разве что транспортирую, это меня не сильно огорчает, ну, как-то удивительно. И опять же скажу, что у моего брата и у друга, с которым мы взяли вот 3 таких автомата, никаких проблем подобных нет. Видимо, мне не повезло просто. И да, кстати, он не защелкивается ни на одном из 3 автоматов. То есть вот этот пин, вот этот, он настолько, эта защелка, она настолько жесткая. И вот здесь это, видимо, конструктивная какая-то особенность. Или опять же мне не повезло. Честно говоря, не знаю. Но ни на одном из 3 автоматов он самостоятельно не защелкивается. Надо внутрь палец просунуть, отодвинуть защелку, захлопнуть приклад, и тогда защелка встает на свое место. Опять же, чтобы открыть приклад, надо будет вручную отодвинуть защелку и достать. На других автоматах от LCT, от A&L я видел, что именно вот с металлическим стволом, с металлическим прикладом подобным, она спокойно, ну, отщелкивается и так. Ну, не знаю, меня это не особо огорчает, ну, вот такой вот косяк маленький. То есть, я вниз чуть-чуть надавливаю, дальше он раскрывается. Здесь люфтов никаких нет. Ну, в общем, вот такой вот небольшой рассказик про эксплуатацию данного привода. Что могу сказать в заключении? Я очень доволен, что я взял именно данный привод, а не LCT или A&L. На тот момент они только появлялись. Во-первых, ну, здесь 150 в базе, я с ним ничего не делал, ну, как бы до сих пор проблем никаких не вижу, ну, может быть, они там и есть. Может быть, в ближайшее время попрошу своего друга, да, или, может, сам его разберу, посмотрю, что там да как. Из минусов. Вам необходимо фредлоком закрепить болтики, удерживающие ствольную группу в обязательном порядке. Вот если вам не нравится дребезжащая крышка газовой трубки, то ее тоже необходимо изолентой закрепить. Так, что еще? Да и, собственно, все на самом деле. Мне очень нравится вот эта часть в этом автомате. Вот этот звук, когда передергиваешь створ, мне очень нравится. По-моему, отлично. И еще что мне нравится, ну, кому как на самом деле, он весит под 4 килограмма вместе с магазином.
Магазин тоже достаточно увесистый, потому что здесь пластик плотнее. И вот вместе с магазином он весит примерно под 4 килограмма. Почему мне это нравится? Потому что как бы, ну, боевой весит снаряженный примерно столько же. Ну, надо носить все-таки. Если как, ну, я лично сторонник того, чтобы носить как боевое. Если ты что-то хочешь там из себя реконструировать, то не говорю, что обязательно полностью сдавать все нормативы по физподготовке какого-нибудь спецназа, российского или иностранного. Но хотя бы поддерживать себя в приличной физической форме, я думаю, очень и очень не помешает даже на играх. Вот я знаю, парни в Екатеринбурге, мы у них были, очень хорошо подготовлены, по крайней мере на наш взгляд. Всем привет команде Юнит. В общем, всем спасибо за просмотр, кто досмотрел до конца. Вот, ставить лайки не надо, я на этом не зарабатываю. Поэтому, если вам помогло, очень рад. Всем удачи. И будет еще 2 обзора на 2 автомата, которые у меня имеются.